Добрый день, дорогие друзья, Чайник здесь, и сегодня я вам расскажу про такие свечи, как C3 Dragon Fruit, C3X The Key Company, если я правильно помню. Вот, у меня сегодня такая ламповая атмосфера под лампой накаливания, да, вот такой вот тени у меня тут такие, вау, короче, снимаю ночью, вот. В общем, поехали. И сразу же резюме для тех, кто не хочет смотреть обзор до конца. Не покупайте эти свечи. Не надо. Не покупайте. Ни в коем не покупайте. Не надо. Не надо. Покупать эти свечи не надо. Поясняю. Первое. Вот у меня есть тут такая баночка с принтом. Вот. В общем, эти свечи, они по звуку ничего такие. То есть очень даже ничего так. Ну, вы слышали сами, да? По звуку, правда, ничего такие. Вот, если послушать клавиатуру, я сейчас поднесу к микрофону. Вот. То есть свечи в целом ничего такие в плане звука, но они абсолютно сосут в плане тактильности. То есть, чтобы вы понимали, у них бамп, он как бы вогнутый, проваливающийся. То есть, я не знаю, как это объяснить. То есть, он не округлый, по моему мнению, да, по моему скромному мнению. Он как бы вот вы начинаете движение, вы сразу как бы входите в бамп, да, но входите его не плавно и при этом как-то вот не вот такой эффект, а как бы наоборот. То есть вы проваливаетесь сразу же, то есть хоп и провалились. И при этом за счет того, что тут пружинки стоят, насколько мне известно, 63 грамма или 63,5 грамма, эффект эффект тактильности у этих свечей, он минимален. То есть за счет вот этого вот эффекта вогнутого бампа, если хотите, то есть, да, я пытаюсь описать как-то, чтобы было понятно, но, в общем, суть в том, что вы нажимаете, и сразу же вы как бы уже в бампе, но на самом деле вы не ощущаете, что вы в бампе, и только в определенный момент вы понимаете, что вот преодолели вот эту вот границу дна, так сказать, да, где происходит, собственно, срабатывание. В общем, вообще нифига не приятная история, то есть это не та тактильность, которую лично я бы хотел. Вот, может быть, кому-то она, конечно, будет норм, но я скажу так, они менее тактильны, или даже на уровне тактильности с Gateron Brown, или даже Cherry Brown, вот такие вот, да, то есть они, да, плавнее, нет эффекта песка, но anyway, вот по тактильности они очень слабые. Вот я про это говорю. Вот что их объединяет с гатеронами и чериками. Вот. И вот эта тактильность, она вот мне не подходит вообще. То есть я ее не ощущаю. Они как линейные свечи, чтобы вы понимали. Вот практически как линейные свечи. То есть, да, я могу почувствовать вот этот момент активации, да, я могу почувствовать вот эту активность, но она настолько слабая, что когда ты печатаешь быстро или ты играешь в какую-то динамичную игру, то это вообще не ощущается. Вот прям вот совсем. И чтобы вы понимали, мне пришлось там потратить энное количество времени, ну, что-то вроде нескольких часов вот прям игры и тайпинга для того, чтобы понять, в каком же месте, блядь, эти свечи срабатывают, простите меня, пожалуйста. И когда я это понял, я начал прибегать вот к такому, знаете, стилю печати, когда я не дожимаю клавиши до конца, а вот я дожимаю их ровно до того момента, когда я чувствую вот этот тактильный отклик. Это мне позволяет, так сказать, быстрее печатать, то есть не прожимая клавиши, не делать вот этот bottom-out, так сказать, то есть не давить, не пушить клавиши до конца, не бить кейкапами об плейт, грубо говоря. И знаете, с какой проблемой я столкнулся? Проблема вообще нифига неожиданная.
В общем, эти свечи даблкликают, если вы пытаетесь прибегать к подобному методу печати. То есть, когда я дожимаю эти свечи до определенного вот этого момента, так сказать, да, момента срабатывания, у меня почему-то, я не знаю, как объяснить, на некоторых клавишах, на некоторых, не на всех, то есть там на пробеле у меня такое, на F, на O и на D, ну, в смысле на L. Вот. На этих клавишах у меня периодически проскальзывает срабатывание двойное. То есть я когда прожимаю, вот не поверите, видимо, за счет того, что я не дожимаю до конца, и вот этот вот лиф, он задерживается там на, может, миллисекунду дольше точнее, этот стем задерживается на лифе на миллисекунду дольше, чем нужно. Или когда он двигается и пытается идти обратно, он как-то задевает его, срабатывает. Я фиг знает, но я заметил, что если я пытаюсь печатать именно таким методом, то происходят на некоторых клавишах у меня двойные срабатывания. Это какая-то хрень, если честно. То есть, в плане, если вы ботом-аутите, да, простите за это слово, то все хорошо, вообще без проблем, без каких-либо претензий, все срабатывает единично, все клево, четко, круто. Но я не знаю, вот не знаю, как вы, но я привык печатать на тактильных свечах именно вот этим вот методом на ощупь, если хотите, называйте. И это доставляет мне дискомфорт, потому что я печатаю быстро, пытаюсь печатать быстро, там дошел до 50 слов, примерно 50 слов в минуту, и именно за счет вот этой вот техники, если вот так ее прям называть техникой, да, и я не могу, я ошибаюсь, у меня много ошибок, потому что, блин, двойное срабатывание пробела там бывает, проскальзывает. Двойное срабатывание А. Мне приходится убирать это все. А еще лейаут новый для меня. И бэкспейс расположен не на том месте. Я тыкаю на слэш. И, короче, полный хаос жопы начинается у меня в программе для тайпинга. Просто прям вот какой-то ад в вакханалии. Я там пытаюсь все стереть, потом как-то все поправить. Но в итоге легче просто перезапустить. Так что, ребята, я вот честно, тем, кто печатает именно похожим образом, не рекомендую покупать данные свечи. К сожалению, они для этого не подходят. Не исключаю того момента, что, возможно, это брак. Но тогда у меня вопросы, к сраной The Key Company, которые задолбали уже. Они прислали мне одни бракованные свечи. Это, получается, вторые бракованные свечи. Если сейчас замены Киви тоже бракованные, я не знаю, я, в суд на них подам. Ну, конечно, не подам, потому что я не являюсь гражданином США, но, ну это хрень какая-то. Ну, реально, ну хрень какая-то. Я буду жаловаться на них, буду писать им, в личку, что, ребят, ну хрень какая-то. Верните деньги! Верните деньги! Вот. Как-то так. В целом, это все, наверное. Спасибо за то, что посмотрели данный ролик. Ждите новых роликов, скоро будут обзоры на кейкапы, будут обзоры на мышки, на свечи. В общем, я потихонечку буду входить обратно в предыдущий темп и режим работы. Сейчас вы, те, кто следит за каналом, знаете, что у меня на носу свадьба. И вот эти хлопоты, и ну, не знаю, работы много. В общем, поэтому роликов стало чуть-чуть меньше в сравнении с предыдущими периодами. Но я думаю, что это изменится. Я вернусь к тому режиму в ближайшем будущем. Вот, как-то так. Тем, кто посмотрел, спасибо большое за внимание. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, ставьте комментарии. И до новых встреч, ребята. Пока-пока.